Значит, вот смотрите, теперь гранаты по и 10-15 секунд стоит. Понятно, да? Почему это сделано? Потому что не надо его больше носить. Ну, в смысле, трогать его. Сейчас посредник даст некоторые пояснения. Можно сказать, на ежегодной серии «Хищник». Мы к вам приехали из Ставрополя с Кошмарычем. Все, мужчины, всем спасибо, всем хорошей игры, остальные вводные по ходу игры. Начало игры 15:00, 13:00, начало игры. Это Начало игры! годы тренировок. Мужик выходит на дорогу, сейчас он выйдет сам. Продолжаем. Блять, он же сзади вас прошел. Миша, с той стороны обходи. Саня, у нас вот этого трупа. Пошел в направлении стороны. Скажи, ты сейчас жидко срался?
Выше сработали короткие очереди. Он вышел из здания, с угла спрыгнул! В форте пятеро прием. А Мигас из 4 человек подошли к свинарнику, прием. Вот этот? Только что минус, да? Ориентировочно 30 метров, еще один впереди. Возможно, с пулеметом. Близнецы пустые или нет? Да, пустые. Перебегает, стоп! Справа, слева! Радио возле коровы. Садись, только вот на 12 от нас тут зеленки, 2 или 3 с автоматами сидят. Макс, справляешься там? Хорош, Мужик, мы к вам идем в форт, потом выдвигаемся на 3-ю точку. Несли одного На ЦРУшника. Петровой прием. По покрышкам со стороны дороги. Да хоть даже по нам. Взрыв минус, это на нас, давайте подходите, мы вас ждем. Сколько вас? А вон еще сзади народ тусуется. Ну вы пойдете? Захар, жди нас, мы идем. Пошли. Принял. Захара Николаевна. Мужик идет дальше по кустам. Зеленый, а я не понял, а что, наемники с ЦРУшниками объединились? Ну вот, хороший, отлично. Монах, прием, второй. Значит, они уже рыда зажались. Тихо, ты живой? Воу-воу-воу. Да, пулеметик. Стой!
Принято, работаем по второму. Радио, кого видишь? Хищник поверх всех. Давай, братан, держись. Убит, убит! Второй этаж! Наверх! Хищник подходит к главному зданию главного поля. Заходите, блядь, чего вы там стоите? Вверх, давай, вверх сюда! Автомат! Смотрите, чтобы он ногу не включил! Вам не нужны гранаты, вам нужна Библия. Где хищник? Здесь! Зеленый дым. Покидайте здание!
Идите, бля. Тебя нож! Беги, Форест, беги! Олег, иди сюда! Давай, давай, Герыч, хуясь его! Ебать, Ёбаный хуй. Тю-тю-тю-тю, иди сюда. Тю-тю, давай. Дальний ГРУ кто-нибудь есть? Повтори вопрос. Все, это уже перезагрузился, дальше. Мы опять бежим, блядь, через главный вход. Русские не сдаются! Здесь, Валь, по лестнице. Поднимайся, сука! Весь дом размел. Давайте хищника поднимем, блядь, вандалы, блядь. Нож вы сломали, подождите. Слышь, а вы что, мелками? Это было, блядь, блядь. Понравилось, удалось?
Вот такой железный кукри. Мы решили подарить этот кукри Ивану, который больше всех нарубил. Ура! Спасибо большое. Спасибо большое ребятам из команды СК «Витязь», которые приехали к нам из Ставрополя. Привезли такую чудную зверюшку и на самом деле доставили нам всем огромное удовольствие. Слышал то, что зверюга инопланетная попирала ногой Бармаглота. Один раз такое было! Ах ты, тварюга, блядь, нечеловеческая. Так что еще раз большое спасибо, что вы приехали. Спасибо большое, всего доброго. До свидания.